дружная команда в белых кимоно, классно татами демонстрирует клуб Киокушин Карате Борисфен. Эта спортивная организация хорошо известна не только в Запорожской области, но и далеко за ее пределами. Среди главных задач клуба не только развитие карате, но и пропаганда здорового образа жизни, воспитание морально-этических качеств, развитие волевых и интеллектуальных способностей у детей и подростков, а также популяризация киокушин карате среди людей взрослого возраста. Клуб существует уже, ну, изначально он был основан в 99 году. Ну и как бы за это время уже много прошло и детей, много прошло и взрослых. Вот. Наша цель детей привлечь к здоровому образу жизни, детей и взрослых, то есть воспитать здоровую нацию, показать альтернативу спокойному образу жизни. Мы помимо спорта еще ходим в походы, устраиваем всякие выходы на природу, активный образ жизни. Своей работой Борисфен доказывает, что у спорта нет возрастных границ, а прийти в карате и добиться успеха могут и дети, и взрослые. В клубе работают группы для людей разного возраста. Существуют также программы индивидуальных занятий. На сегодняшний день в Запорожье и области работает 5 отделений клуба Борисфен. В тренерском составе организации признанные мастера спорта, чемпионы Украины, призеры международных соревнований, владельцы черных поясов. Результат сплоченной работы – победы воспитанников Борисфена на соревнованиях различного уровня. Последнее это у нас был чемпионат Украины. Там наши дети позанимали первые места, несколько человек. Это чемпионаты области, это чемпионаты Европы, где мы участвуем и довольно успешно. На ярмарке спорта Борисфен познакомил запорожцев с двумя направлениями карате – ката и кумите – и, конечно же, продемонстрировал одну из самых ярких фишек этого единоборства – умение разбивать предметы одним ударом.